Откуда взялось слово «лимон»? Цалх. Знаете, иногда в родном языке находишь такие слова или сочетания, которые не найдешь ни в одном классическом словаре, но их идеально понимает старшее поколение. Все началось с того, что вчера в комментариях под моим постом некоторые люди стали писать, что слово «цалх» лимон, скорее всего, вообще не существовало. Увидев этот комментарий, я безумно заинтересовалась и решила сама докопаться до истины. Откуда же взялось это слово и было ли оно на самом деле? Я решила проверить все основательно и заглянула в старые академические словари. Сначала открыла словарь Ужахова 1927 года. Данного слова там не было. Затем посмотрела словарь Мальсагова 1929 года. Там зафиксировано только слово «лимон» как прямое заимствование русизм. Еще я проверила ингушско-чеченско-русский словарь Оздоева 1962 года. Слова «цалх» опять не было. И точно так же этого слова нет в авторитетном словаре Куркиева 2005 года. Получается парадокс. В официальных словарях советского и несоветского периода этого выражения нет. Но почему же так? Мне кажется, потому что это не книжный термин, а живое народное бытовое выражение. Но что же такое сам цалх? Ответ нашелся в этнографии. Если обратиться к исследованию Жанны Олеговой, в статье «Ингушская кухня» там четко и подробно написано: цалх – это традиционная, очень кислая приправа из алычи. Ее готовили наши предки. Брали недозревшую алычу, измельчали ее в специальной посуде, варили и заготавливали на зиму. И тут все встает на свои места. Лимоны у нас в горах не росли, и именно поэтому фрукт был для предков диковинкой. Я так полагаю, что когда этот экзотический и очень кислый лимон впервые попал в обиход, у людей появилась естественная потребность как-то назвать его на родном языке. Своих цитрусовых не было, зато был идеальный ориентир по вкусу, тот самый традиционный кислый цалх. Не знаю, правда ли это на самом деле, но мне кажется, что именно так в разговорной речи родилось это слово – лимон, цалх. И если это правда, то это прекрасный пример того, как живой язык адаптирует новые вещи через призму своих традиций, даже если составители словарей этого не зафиксировали. А как думаете вы?